И всем привет, ребята, с вами я. Да, и всем привет, ребята. С вами я Скрип, а это Бамбук, ребята, у меня новый канал. Ой, Танос, смотри, это Танос. Нет, Танос меня убил. Короче, ребята, мы решили сегодня для вас снять видео по Роблоксу. На канале, ребята, у него аккаунт удалился. Куда? Ребята, ну ладно. я постараюсь. Скрип, ты где? Скрип, ты где? Вечером Бакура лесим, а сата набирает весе, а по кашту перелеты, клипы, треки, шмотки для своего Да я, знаешь, с белым порталом, рядом с белым порталом. Там есть беговая дорожка, видишь меня? особой погоды не делаешь критика или же лавры, не Так, давай здесь как-нибудь потренируемся, что ли, да? Вот, здесь нормальное место. Давай, ты где? А это ты, который идет ко мне? Давайте, ребята, я лучше стану маленьким, чтобы меня не спалили. Да, меня. Все, ребята, меня здесь никто не спалит, так как я маляк. Крутины, которая в пару со временем без остановки летит до сих пор на мели. Наши все корабли нужен вечный репит. Берегись, экипаж не закашли. Туда беда, срыв башни. Я рядом с белым порталом, я наверное, все-таки крутится велосипед наш. Знаем, где нулячек, где нулевой, где холостые, где пулевой, кто без ходовой, кто есть воин. Кстати, ты не создал для тебя скин. Толпану на принципах, не принцы, но по-любому не пешки в преданиях. Я тебя вижу, ты идешь. Вот ты качаешь гантельку, да? Подряд, я сверху, то есть я сейчас. О, видишь меня? Вот смотри, если я таким стану, меня вообще незаметно, да? Скрип, я здесь, скрип. Вот, давай идем куда-нибудь. Я не знаю, давай здесь где-нибудь погуляем, что ли? Ой, прости, я постараюсь помнить. Вот так нормально, в принципе. Ай! Ну, вот сюда пойду. Все, я понял, я же стану таким. Мне еще немного, смотри, у меня 1746, а надо 2000, да? Так, давайте отжимания сделаем, а у меня есть пресс. Да, у меня есть пресс, ребята, я могу. Не, у меня еще 1750, я не могу туда. Так, ну, нормально качаемся, да? Так, пацаны, Танос, что ли? Давай филеную часть покусим. Он там отжимается, а я его убью, типа... Так, где мои кулаки? Вот мои кулаки. Сейчас я с ним справлюсь. Иди сюда, лопушок. Это что, я не могу сюда забраться, а он может. Он лопух, он упал через карту. Вот, лошара. Я в том самом месте. Иди сюда, я в том месте. он туда пойдет, потому что знаешь, что ты там. Ну, я его убил, я его скинул оттуда. Ты не сможешь убить. Вот он опять идет сюда. Что ты от меня хочешь, а? Я же знаю, он должен... Что ты хочешь от меня? Давай, скрип, убиваем. Ай! Ладно, давай сзади елки будем. Да, все, я сзади елки буду тренироваться, ребята, я надеюсь. Вам видно? Давай. Ой, что он сделал? Да, я вижу. Почему именно меня должны топтать, то есть как картошку? Я тоже сдох. Ребят, смотрите, как я встал. Давай вот рядом лавовым порталом пойдем. Да, хорошо. Вот. Фух, да, если мы потеряемся, назначим свое место, что, ну, например, здесь, там, где-то это. Понял, да? Тот пацан понял, что ты здесь, и он хотел там сидеть. Это ты? Нет, это не ты. И вот здесь поднялся.
Я жду тебя рядом с этим портом. Ой, там пацан бегает. Я поднялся сюда. А, это ты, значит? Да хватит меня бить, да что же это такое? Почему все меня так ненавидят? Ладно, я покажу вам свою силу. Меня тоже били. Вот бы туда подняться на голову статую. Ой, это Танос опять Знаешь, нужно пришел. просто прокачиваться. Да когда я стану таким? Под моей головой пацан, который тоже качается. Ну ладно. Да хорош меня убивать. Почему вы все меня так ненавидите, пацаны? Я всех здесь. Я че, вас обзываю, что ли? Бью, что ли? Дразню, что ли? Я же просто пацан, который любит качаться. И вот Этот все. пацан со мной стоит. Это все Чувак, спасибо, что подкинул. Ребят, я не могу прокачаться из этого. Ненормально вообще, ребята. Ай, я у него прямо на пути разводился. Черт. Где это вообще? Да я сдох. Давай рядом с опять белым порталом встретимся. Нет, лава. Хорошо, перед лавой. Вот я уже там. А я тебя тоже вижу. Привет, привет. Привет. Скрип. Ладно, я буду спрятаться вот этим чуваком. Давай сюда просто поднимемся и все. Будем качаться. Окей, я согласен. Подожди. Че? Ща. Если кто-то придет, постараемся убить. Да. Я подожди, стану маленьким. Давай ты тоже станем максимально маленьким. Вот Нет, всё. я хочу видеть, как я вырастаю. Понимаешь? Масса. Как растет. Ладно. Почему стоишь? Вот, Катя, мне дали ладони. Вот, смотри, я здесь без дела отдыхаю. Делаешь обжимание. Да, я делаю обжимание. Видишь там мистер Снеговик? Где он? Вот. А, да, вот он прям снизу. Я скажу, что он тебя саду колокола убьет. Да Ты нет, знаешь, и он тебя может убить. да нет, у знаешь, меня... Как? У него палка есть, да? Он может свою эту руку засунуть тебе в глаз, и ты сразу умрешь, да? Ну, я не умру от этого. Он засунет до полностью тебе в глаз и там огонь дает. Еще я сдохну тогда. Я же говорю, Можно ударить тебя один раз? а ударь. Прости. Как со мной, Мне тоже его Димол. Дима Лол 20, 20, 20, 53. Да, мне тоже. Тебе надо тригениться, чувак. Прости Если меня. его увидим, мне его не будем бить, ладно? Мгм. И мне что-то... Кстати, как его звали? Я его забыл, как его звали. Кого? Дима Лол. Дима Лол, окей. Он типа говорит, я Лол, я Дима. Дима, смотри, как сказать нормально. Дима, ты лол. Да. Так, вот, а там опять это Тонус. Ты его танцем зовешь? Да он же Тонус, он чисто Тонус. У него скин Тонуса, не видишь, что ли? Это у тебя прогресс или у меня? Нет. А у меня прогресс будет через 70 секунд. Нет. Не, у меня прям пока уже 65. Нет, это когда нужно идти в бой. А Не, Бравл Стартинг. Звездный бой. По-моему, да? Это сила. Стартинг это сила, Бравл это Звездный. звездный, это стар. А вот у меня тоже пошел прогресс. А значит, это нет прогресса. Я стал большим. Да, я тоже. Я еще больше. Нет, ты малыш, видишь? Я тебя с одной ногой могу топтать. Ты просто молодежь. Ты уверен? Пошел Ты- не ту дорогу. Ты уверен в этом, чувак? Да. Хочешь протестирую на тебя кулак? Нет. Все. Я один раз. Ладно. За то, что ты меня бил. Прости, чувак, поднимайся Я обратно. не с тобой не дружу. Если ребята увидят такого пацана, Нет, памука, если меня зовут Аликрамский. Аликрамский. да если я вот так имя
убить его, то просто, если вы большие, то просто убейте его. А если маленький, то это просто, вот, когда приходите, один Обнимите кулак меня, его принесите мне убейте, деньги. И потом бежите, если Не, у вас ребят, скорость. принесите мне деньги. Я с А тебя здесь, кстати, сделал скины деньги. дают. Ух ты. Я поднялся в то же место, где мы качались. Понимаешь? Что Помнишь? меня... А я думала, меня... Это Танос пришел. Там у нас и здесь гигантский пацан. Я, знаешь, там, где никого нельзя бить, не там. Ну, пока что я буду так. Я посмотрю, ты где. Я там, где песок, там, где все тренируются, никого нельзя убить. Так, Ты пошел в бой? да, я уже на арене. Плохой ты, малыш. Но я сейчас постараюсь сил себе, потом обжимание сделаю. Ребят, слышите эту музыку? Это когда ты дерешься. Да. Нет, потому что непривычно вообще. Ребят, смотрите, еще 20... Да, идите, пацан. У меня открылся режим. Он меня убил. Я сейчас режим делаю. Джим. И Танос меня затоптал. Почему все меня так ненавидят, ребята? Потому что ты не дал им компьютер, когда они были маленькие. Да я не хотел им давать. Мама мне говорит, что никому ничего не дай. Давай. Не давай. Но они сейчас на тебя обиделись и тебя побьют хорошо. Ой, девчушка, привет, девчуля. Можно тебя убить? Девчуля. Я не хочу с тобой дружить. Рядом со мной пришел. Скрип, ты Прошел где? вашу- Скрип, ты где? Это ты, Скрип? Я рядом лавовым этом. Да, я тоже рядом. И я, видишь, около этого. Этот пацан почему-то меня не бьет, потому что я не хочу его убить. Я просто делаю себе прокат. Скрип, я здесь. Тогда получу по уху. Хочешь получить? Нет. Все, пошел на место. Вот. Достает, а меня? Хотя, может. Если ударишь, то все, пинай на себя. Помоги, пацан. Его зовут как? Викториор. Виктор. А, да, Викториор. 0,5. Или О5. Еще 5 сил, и все, мне можно туда, куда большим разрешают. Все, я пошел, пацан, пока можно тебя один раз ударить. Я буду плакать. Что я тебя не ударю. Давай идем за мной, ты меня проведешь оттуда. Это... Папаня, поехали. Я Я здесь я встала. тоже стал большим, и я